Хочу представить гостя в моей студии. Это Вячеслав Константиновский, командир спецподраздела Центр. Пане Вячеславе, добрый вечер. Добрый вечер. Час до выборов до в есть. Вы планируете повернуться в зону? Ну, уже остался месяц. Во время выборов у меня уже не будет времени на это. Но после выборов в любом случае, конечно, я обязательно должен туда вернуться. Не знаю, на, как, на какое время и в каком качестве. Если я буду избран, значит, я туда приеду, для того, чтобы как народный депутат составить свое мнение о том, что там происходит. Если нет, то я вернусь к обычной деятельности. Там солдаты обсуждают все, что происходит здесь, они общаются с семьями. И на самом деле все жалуются, то, не жалуются, а что-то раздражены тем, что многое здесь не изменилось. Что продолжается коррупция. Я сегодня был, например, в школе для глухонемых на Виноградере, да, разговаривал с директором которая там выкручивается вообще непонятно как их не финансирует и эти дети выживают только благодаря тому что есть такой человек да директор э, фамилия Шевченко ее да. и ее проверяет прокуратура проверяет деньги которые она сама нашла хотя ей никто не дает тратится на это время у людей есть люди получают зарплату они не едут воевать они приезжают проверять человека который бьется за детей уже не первый год Понятно, що такое відношення не може не возмущати, і е, люди там це обсуждають. Тому багато наших телеглядачів не зрозуміють е, вас, ваш поступок, про який я думаю, багато хто знає. Це ваш Rolls-Royce фантом, який ви продали для того, щоб підтримати українських військових. Чому ви це зробили? Насамкі, знаєте. деньги дать тяжелее чем машину потому что машина это в общем то для меня сегодня бесполезная мы с братом потратили около 8 миллионов гривен да включая машину на экипировку и на помощь раненым и на медицинские там средства и так далее и так далее почему-то просто это сила бренда все вспоминают про лос я уже про него снаря забыл но если ты участник процесса, если тебе не все равно, что будет, то я считаю, что каждый должен делать максимально, что он может. И я думаю, что очень большие проблемы не только в коррупции, да, а просто в равнодушии. Потому что есть люди, которым просто наплевать, да, они прикрываются какими-то инструкциями, они могли бы сделать больше, даже как чиновники, к примеру. Да, я не говорю там, об обычных людях, они перечисляют последние деньги. Я вот сейчас встречаюсь с избирателями, и они последние копейки да дают люди у них и так ничего нету да и они они пытаются помочь армии и в то же время бывает сидят люди которые могли бы что-то изменить к лучшему могли бы подумать как сделать более эффективно да как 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 заставить все это работать и они к этому относятся абсолютно равнодушно их вообще это не волнует Я думаю, що це, це проблема на рівні з корупцією. Олігархи. На вашу думку, наші олігархи готові допомогти власними грошима для того, щоб відновити регіон? Я думаю, що питання стоять не готові ли олігархи. Я думаю, на стоять, Що буде з олігархами, якщо вони цього не зроблять. Європа, особливо Меркель та інші говорять про мирне вирішення конфлікту, оскільки не бачать вирішення військового, як ви думаєте? Ну, конечно, мир всегда лучше войны, потому что не, и не хочется, чтобы наши ребята гибли, и чтобы мирные жители во время войны страдают, они тоже попадают и под обстрелы. Конечно, я хотел бы, чтобы все это решилось мирно. Вячеслав Константиновский был гостем военного щеденника сегодня, сегодня. Пане Вячеславе, дякую, что вы нашли час, пришли до нас сегодня. Спасибо, Будем рады спасибо. вас видеть еще.